Вітаю вас, любі дорогі брати і сестри! Сьогодні ми з вами продовжимо читати книгу життя Священне Євангеліє. Кожного разу, коли ми відкриваємо цю книгу, нам повинно пам'ятати: саме вона, саме її приписи, її правда буде судити нас, і наша вічність залежить від того, як своє життя ми скеруємо по Євангелію. Тому читаємо, дізнаваємося та обов'язково виконуємо все, що сказано. Раз це книга життя, то нехай Євангелія стане частиною нашого життя. Важливою, потрібною, такою, що без неї навіть і дихати або жити ми не змогли б. І до ті таке життя євангельське подарує нам вічність. Христос рождається, дорогі браття і сестри. Знову ми з вами зустрілись, щоб поспілкуватись, поєднатись в нашому духовному вечорі відпочинку. А саме ми сьогодні прийшли, щоб ще раз і ще раз розповісти про ті торжества, які були, які є, і які будуть попереду. Ми бачимо, як непомітно проходить час. Спливають дні, проходять місяці. Здається, зовсім недавно ми торжествували перший день різдва, з якою радістю, з яким натхненням, з якою любов'ю ми приходили до храмів, співали, колядували, вінчували, перебували на богослуженнях. Наші храми перебували і перебувають сьогодні в неймовірній чистоті і красоті, адже ми. Торжествуємо ще й досі торжествуємо свято Господнього народження. Чому, дорогі браття і сестри, я звернувся саме сьогодні, вітаючись із вами, Христос рождається, тому що є така добра традиція, коли ми знаємо в дні свята і свят Пасхи Господньої люди вітаються Христос Воскрес на протязі 40 днів до того часу. Поки Господь не вознісся на небо, так і в ці дні, дорогі браття і сестри, в дні Господнього народження ми з вами на протязі сорока днів, а саме до 15 лютого, коли Божа матір разом з праведним Іосифом принесли Богу немовля. В храм Господні, де зустрів праведний Никодим, праведний Симеон, взявши дитину на руки і піднісши його, сказав слова, які всі ми з вами чудово знаємо, нині апущаючи раба Твого Владика. І тому до цього дня, дорогі браті і сестри, а це 40 днів. Ми з вами вітаємося, Христос рождається, і у відповідь маємо казати: славимо Його! Ми з вами, дорогі браття і сестри, маємо пам'ятати про ті наші добрі традиції, про наше духовне життя і про те, як потрібно нам сьогодні вести в наших і храмах і повсякденному житті. Звичайно, сьогодні ми маємо не всі можливості прийти. Так як потрібно, і до храму, так само показати себе в своєї духовної сторони на своєму повсякденному житті, а саме на тій чи іншій роботі, в тому чи іншому колективі чи в тому чи іншому суспільстві. На превеликий жаль, іноді ми соромимось, іноді ми відвертаємось, іноді не хочемо пройти повз храм і перехреститись. Звичайно, все залежить від нас, де б ми не були, де б в якому стані ми не перебували, нам потрібно пам'ятати, що Бог поруч із нами. Господь своєю благодаттю ніколи нас не залишає, і нам потрібно також в свою чергу звертатись до Бога. Хто в молитві Ісусові, хто звертаючись до Божої Матері, хто до угодників Божих, але постійно, чи то складно, чи то просто жити, потрібно. Просити Бога, щоб Господь не залишав не тільки у ці святі дні, коли ми торжествуємо, а і повсякденному нашому земному житті. Все залежить від нас, все залежить від того, наскільки ми будемо наближатись до Бога, адже Бог кожної миті наближається до нас. Він наш Спаситель, Месія, який прийшов заради тої місії, очищення і визволення від рабства гріха. І він це зробив. Він знищив, переміг своїм смиренням, своїм терпінням, своїм боговтіленням в людину. Він наблизив нас до вічного життя, до того Царства Божого, до якого ми маємо із вами йти і постійно себе удосконалювати. Тому, дорогі браття і сестри, ми ще в ці святкові дні будемо проповідувати Слово Божесної істини, будемо радіти і прийматись. Ми будемо віддавати наше свято, і взагалі вся плеяда різдвяних свят закінчиться в день свята, саме стрітання Господнього, всі зимові свята. Дехто запитує, і каже, не знаючи, що за стрітення свято. Чому воно називається? Звідки воно походить, дорогі браття і сестри, Пам'ятаємо, що стрітення Господні це не є, як іноді хтось із людей помилково думає чи каже, що зустріч зими із весною, ні, дорогі браття і сестри, свято стрітення – це Бог зустрівся в храмі Божому із праведним Симеоном, богоприємцем. Зустрів Симеон і підніс його. Зустрів Бога. І відійшов у ту вічність, яку дуже довго чекав. Дорогі браття і сестри про стрітення і про інші свята ми будемо розповідати і надалі, але сьогодні будемо ще. Користуватись тою прекрасною можливістю святкувати Різдво Господнє. Тож вітаючи всіх із Різдвом Господнім, хотілося б подякувати, сердечно подякувати, хто приходив до храму, хто був в храмах і молився, хто відкликнувся на той прекрасний вечір відпочинку, вечір колядок, хто жертвував, хто своєю милостю і своєю любов'ю не залишився осторонь тих добрих подій, які були в нашому церковному житті, тож, нехай Боже благословіння, дорогі браття і сестри, перебуває із всіма вами. Христос рождається, славимо Його. От Матфея Святаго Євангелія чтення, -е є зачало. Тогда приходить Ісус від Галилеї на Иордан, ко Иоанну креститися от Него, же возбранявши ему глаголя, а затребую тобою креститися, и ты ли грядишь ко мне. Отвещав же Иисус ищи к Нему, Остави ныне, так або подобно нам исполнить всяку правду, тогда остави Его, и крестився Иисус в зиде аби от воды, и сел тверзошися Ему небеса, и виде Духа Божие, сходящего голубя, и грядущего на Него, и сі глас небесе глаголя, сей есть Сын Мой возлюбленный, о Нем же благоволих. Життя людини починається з народження, а духовне життя починається з хрещення. І сьогодні ми з вами слухали Святе Євангеліє, де Христос, починаючи своє служіння, приходить на річку Іордан до Іоанна Хрестителя і від нього хреститься. Спочатку Іоанн забороняв Ісусові. Правда ж, Ісус не потребував покаяння, будучи безгрішним, йому просто не було в чому каятися. Для того, щоб це оточуючи, зрозуміли, Іоанн забороняв. Та все ж таки Ісус прийняв хрещення. І святий і блажений Єремія каже, трияка причина цьому є. По-перше, Христос є людиною, і він повинен смиритися та виконати закон. По-друге, щоб підтвердити, що хрещення Іоаннове дійсне, що воно потрібне. Ну і по-третє, щоб освятивши воду Іордан і всім надалі вірним, що будуть хреститися во ім'я Отця і Сина Духа Святого, дати силу. Дух Святий зійшов у виді голуба, то й на кожну людину тепер сходить цей Дух Святий. Але Він тоді торкнеться нас з вами, коли ми нашу гріховну, оту стару, ветху людину спочатку оплачемо, зрозуміємо усі ті тяжкі гріхи, похоронимо, а хрещення ще є, називається називає цінкили похороном. А вже потім, коли ми Воскреснемо, відродимося для нового життя з Богом. І ось тоді Дух Святий торкнеться кожного з нас. То нехай це наше нове хрещення, наше нове життя перебуває. подає свои плоды, чтобы наше народжение у вечность уже відбулося. Жители украинских городов и сел, пережившие фашистскую оккупацию, хорошо помнят, как с приходом немцев возобновилось богослужение во многих храмах, закрытых в 20-30-е годы 20-го столетия советской властью. Только в Житомирской области были открыты 400 храмов и возобновили деятельность 6 монастырей с приходом немецких оккупантов. С другой стороны, хорошо известна патриотическая позиция Русской Православной Церкви в годы войны. Так чем же руководствовались прагматичные немцы, возобновляя деятельность православных приходов на оккупированных территориях? Обстоятельный, научно аргументированный ответ на данный вопрос дается в исследовании доктора исторических наук Михаила Шкаровского «Нацистская Германия и Православная Церковь». Каждый документ, цитируемый автором в его исследовании, подтверждается ссылками на архив... материалы архивов России, Германии, Венгрии и Соединенных Штатов Америки. Прежде всего, необходимо отметить антихристианскую сущность нацизма, вождь которого Гитлер еще в 1933 году заявлял насчет вероисповедания, что одна вера, что другая, все равно, у них нет будущего. Итальянские фашисты во имя Господа предпочитают мириться с церковью. Я поступлю так же, почему бы и нет. Но это не удержит меня от того, чтобы искоренить христианство в Германии, истребить его полностью, вплоть до мельчайших корешков, для нашего народа имеет решающее значение, будет ли он следовать жидовскому христианству с его мягкотелой и сострадательной моралью, или героической вере в Бога природы, Бога собственного народа, Бога собственной судьбы, собственной крови. Хватит рассуждать Старый Завет, Новый Завет или даже просто слова Христовы. Все это один и тот же жидовский обман. В идеологии нацизма заметную роль играла также оккультно-языческая составляющая. К середине 30-х годов СС фактически превратился в организацию, напоминавшую ордена Средневековья, но с антихристианской сущностью. Сохранились документальные кадры об умевшем мистическое значение замки Вевельсбург. С 1941 года в личный штаб Гиммлера входила организация ННРБ, которая занималась, помимо изучения древней германской истории, также изучением древних оккультных обществ и восстановлением языческих ритуалов. Примерно в 1939 году одним из главных идеологов фашизма Розенбергом был разработан поэтапный, рассчитанный на 25 лет, план национал-социалистической религиозной политики. В нем предусматривалось через 25 лет создание обязательной для каждого гражданина нацистской государственной религии. Фашистские руководители считали, что для уничтожения христианства требуется время. В декабре 1941 года фюрер в ставке главнокомандующего подчеркнул, война идет к концу. Последняя великая задача нашей эпохи заключается в том, чтобы решить проблему церкви. Только тогда германская нация может быть совершенно спокойна за свое будущее. В юности я признавал лишь одно средство – динамит, Лишь позднее я понял, в этом деле нельзя ломать через колено. Нужно подождать, пока церковь сгниет до конца, подобно заражен, зараженному гангреной органу. Поэтому в тактических целях на протяжении всего своего управления нацисты вынуждены были считаться с христианскими конфессиями, иногда и шли на уступки или маскировали свою антицерковную политику. Наиболее сложная религиозная ситуация из всех территорий, занятых германскими войсками, сложилась на Украине. После ухода советских войск здесь произошел настоящий религиозный взрыв. За несколько месяцев открылись сотни православных храмов. Однако сложность состояла в том, что организация церковной жизни проходила в противостоянии канонической украинской автономной церкви признававший свое единство с Московской Патриархией, церковь эту возглавлял митрополит Алексей Громадский и так называемой Украинской Автокефальной Церковью. В первое время немцы поддерживали стихийное возрождение приходов, тем более что за религиозную, за поли, религиозную политику немцев отвечало вначале армейское командование группы армии Юг во главе с генералом Рунштедом. В составе его штаба решением церковных вопросов занимался профессор бреславского университета Ганс Кох. Рунштед предоставил ему полную свободу, и даже в этот период Ганс Кох, который родился в немецкой колонии под Станиславом (нынешним Ивано-Франковском) и имел тесные связи с украинскими националистами, конечно же делал ставку на автокефалистов. Так, в своем докладе Розенфельдер, который руководил группой религиозной политики Рейхсминистерства занятых восточных территорий, сообщал, по мнению Коха, особенно большое значение для церковного развития в будущем имеет автокефальная украинская церковь, священники которые до сих пор готовы к совместной работе с Германией. Осенью 1941 года на большей части Украины вместо военной была введена гражданская администрация. Главой ее был назначен Гауляйтер и обер-президент Восточной Пруссии Эрих Кох с резиденцией в городе Ровно. Первую общую политическую инструкцию от Розенберга Кох получил 19 ноября 1941 года. В ней говорилось, препятствовать любому влиянию русского православия и его священников и также въезду всех представителей каких-либо церквей из других стран в Рейхскомиссариат Украина. Рейхскомиссар должен противодействовать тому, чтобы конфессии и секты занимались политикой и выступали с какими-либо политическими декларациями перед общественностью. Русскую православную церковь в рейс-комиссариате Украины ни в коем случае не поддерживать, так как она является носительницей великорусской и панславянской идеи. Автокефальную же украинскую церковь, напротив, следует поддержать в качестве противовеса русской православной. И, наконец, в директивном письме рейхс Министра от 13 мая 1942 года прямо оказалось, что украинцы должны иметь свою отдельную от русских православную церковь. Несмотря на вот такую явную поддержку немцев автокефалистам, они не смогли взять верх над православной церковью, так как народ поддерживал все-таки каноническое православие. И позже, уже 20 апреля 1943 года, Розенфельдер, в заметке для Розенберга ясно писал об активной германской поддержке автокефалистов. Ослабление православной церкви московского направления являлось исходным пунктом и руководящей идеей министерства. В связи с этим со стороны министерства было оказано покровительство всем автокефальным направлениям и устремлениям внутри православной церкви, в, данной, в рамках данной политики в первые же недели в освобожденных областях Украины вновь возникла автокефальная украинская церковь. Впоследствии церковь экзарха Алексея, то есть Православная Каноническая церковь, оказалась сильнее и имела больший успех, хотя церковная группа Дионисия Поликарпа, то есть раскольники автокефалисты, с полным правом могла ссылаться на симпатии министерства и вермахта, что она и делала. Как видим, немцы откровенно заявляли о своей поддержке автокефалистов. У нас в Житомире это проявилось в том, что в июле 1943 года немецкие оккупационные власти отобрали у православных крестовоздвиженский храм и передали его украинским автокефалистам. Справедливости ради следует заметить, что в немецкой армии находились христианские ориентированные офицеры, которые лично помогали церковному строительству. Интересный эпизод произошел в селе Гадзинка, недалеко от Житомира, во время немецкой оккупации. Священником в этом селе служил иерей э э э э э э Исааки Кардон. Немцы захватили группу партизан, вывели их для расстрела перед школой, туда же присоединили группу евреев э из этого села, в которую попал и священник Исааки Кардон, вероятно, из-за своего имени. Э батюшка уже готов был принять смерть, и перед смертью осенил себя крестным знаменем. Немецкий офицер, командовавший расстрелом, остановил расстрел, подозвал к себе священника, и когда тот ответил, что он не еврей, посадил его в мотоцикл, отправился в соседнее село Глубочица, в сельсовет, где получил подтверждение того, что православный священник не является евреем. И таким образом, фактически, крестное знамение спасло православного священника. Несмотря на разрешение открыть храмы, немцам так и не удалось склонить православных Украины на свою сторону. Никто не скрывает, что и среди священников встречались предатели. Так легендарный советский разведчик Павел Судоплатов в своей книге «Лубянка и Кремль. Спецоперации 1930-1950 годы» сообщает о провале в Житомире советского нелегала Каминского, которого выдал немцам священник, агент местного НКВД, который к тому времени уже сотрудничал с гестапо. Есть и противоположные примеры, их намного больше. Так, например, в, книге, в той же книге Шкаровского приводится рассказ о священнике Никите из Житомирской области, который с 1942 года помогал партизанам чем мог, и хлебом, и полотном, и деньгами. Многие священники после Великой, окончания Великой Отечественной войны были даже награждены медалями советскими за помощь партизанам и советским войскам. Следует признать, что среди немецких чиновников встречались такие, которые предусмотрительно видели опасность возрождения православной церкви на оккупированных территориях. Так. Руководитель группы религиозной политики Рейкс Министерства занятых восточных территорий Розенфельдер еще 1 декабря 1941 года доказывал: поддержка или даже содействие религиозной и церковной жизни, по моему мнению, полностью излишней, если даже не вредны. Вновь возникающая церковь на Востоке, прежде всего на великорусской и украинской территории, будет покровительницей неосуществимых мечтаний о свободе. Мы должны видеть в православных христианах не союзников сегодня, а мировоззренческих врагов завтра. Дальновидный немец оказался прав. Как на протяжении всей истории православная церковь вдыхала в наш народ силы для борьбы со всевозможными захватчиками, так и во время Великой Отечественной войны она не поддалась искушению рассчитаться за нанесенные ей жесточайшие удары. Патриотизм православного духовенства и мирян оказался сильнее обид и ненависти, вызванных долгими годами гонений на религию в СССР. Патриотическая позиция Православной церкви на Украине сыграла существенную роль в победе нашего народа над фашизмом.